500 тысяч подписчиков за очень короткий период. Я тебе это удалось да, да, я год назад э, публиковал просто полтора года назад, просто в ТикТок. После этого я взял и начал те же самые видео публиковать в Instagram, Facebook и YouTube. Yeah, yeah. То есть у меня уже очень сильно расширилось количество людей. Ну и, конечно, нужно снимать большое количество контента: 10-15 <sitzt> видео. И стараться, чтобы они были качественными. И со временем, ну, как бы, со временем я научился лучше снимать. Когда много снимаешь, большое количество, то обучаешься. Добре, а ты что, ты ловишь алгоритм? То есть, первые ключевые слова важны, или вообще просто кильки? Начало контактов? очень важно. Дуже важно. Начало реально. очень важно. Первые две секунды, если... Ага. Дело в том, что... Тикток, он показывает, как только ты загрузил видео, он показывает не твоим подписчикам абсолютно левым людям, которые тебя не знают. Если ты идешь и говоришь там, о, я там сегодня проснулся, пошел, Кто тебя видит человек, который ты. тебя не знает он сразу перемотает. Первые две секунды люди вот так вот сейчас листают тикток. Перемотал, перемотал, перемотал. Первые сразу фразы, если человека зацепило, он досмотрит. Если не доцепило, да, Просто он не ты уже научился говорить фразы, ты знаешь, как они работают, что ключевое, что я... это, это не всегда, понимаешь, тоже у меня же не все видео залетают. То есть, ну, я, например, 10-15 видео за день снял, какое-то видео залетело. Может быть, никакое не залетело. Ну, благодаря еще тому, что, конечно, большое количество подписчиков, то есть, все, все видео набирают.